Ой, тяга пошла. Вот так. Питбуля подлей. О, питбуль назовем его. То может Люду позовите? Да не надо. Что, Сережа не видишь? Что ли? Сейчас пусть загорится. Загорится. Вот сейчас будешь стоять вот того чуть дальше, почувствуешь, как в холодном кирпиче, и огонь будет сюда уже выступать. Саня, ой, Саня, ой, Андрей. Фан... Ты любишь видео. Фантазер. О, класс его нормально. О, пошел ты. А тут нету. Через верх я. Я знаю, а тут нету. Главное, чтобы тут не Сань, было. уйди с кадра, пожалуйста. О, це воно. Аллилуйя и аминь. Аллилуйя и аминь. Что-то мне кажется тоже тяга перебор. Так можно ж